Привет всем, мальчишки, а особенно девчонки. У нас сегодня девичий ролик, потому что мы участвуем с Катей. Это канал Александр. Сам. Да. И мы играем в новую, вернее, мы снимаем новую серию «Говорящий том 2». Ну, уже новую, да. Смотрите, у нас он больше всего, чего ему не хватает, это игр. Давай посмотрим сначала. О, может быть он развеселится тоже здесь, смотри. Давай поиграем. Так. А что-то со звуком здесь. Что здесь со звуком? Давай посмотрим. Так, сегодня что-то со звуком плохо. Что это такое? Это Катя разукрашивала. Что она разукрашивала? Покажи. Мама разукрашивала. Смотри, вот сюда надо показывать. Это Катя разукрашивала матрешку. И вот еще матрешка. И вот такой. Наверное, Томасу такие матрешки понравились. А вы пишите, понравилось вам или нет, в комментарии. Ну вот это мне не нравится, она вся желтая. Да ты что? Ладно, давай в игры играть. Томасу надо поднимать настроение. Да. Так. Смотри, тут сколько игр появилось. У нас, между прочим, не было этого. Мой Том, может вот это вот, где он в мешке сидит? О, давай. О, или супершарики. Нет, давай. Ну хорошо. Надо. Все, в следующий раз будем так говорить. Смотри, нам нужно надувать шарики. А как нам надувать? А, вот. Надуваем. Так. Большой. Надуваем. Так, надуваем. Так, вот такие здоровенные шарики. Зато цвет они разные, видишь? Три оранжевых, 2 фиолетовых, 3 фиолетовых. Вот это желтый, наверное, точно. 2 желтых. Давай быстренько. О, 4 фиолетовых. Так, и что? И что? Надо просто заполнить пространство. Так, и что это было? Избегай жуков во время надувания шариков. Так. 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 Так, сейчас мы... Так, во, смотри какой здоровющий шарик. Вот, а, жуков надо не дать им пространство, да? Опа. Смотри, 2 жука. Нравится уже? Так, избегать жуков. Так, смотри, большой надуем. Еще большой. Разделим их, смотри. И пока не получается делить. Так, вот той жук, давай туда. Это не жук, где-то пчелы, наверное. Да, это пчелы. Так, и опять, сколько, уже 7 очков набрали. Так, а теперь тут уже много их. Мы все равно успеваем большущие шарики надувать. Так, смотри, какой сейчас будет шарик, как думаешь? Ну, какой цвет? Фиолетовый. Опять фиолетовый. Сейчас какой будет? Желтый, первый желтый. И опять фиолетовый. Все, и сколько? 12 монет у нас уже. Так. Вау, 4 уже жука. Так, главное, чтобы нам надувать, пока жук там на нас не напал. Опа, смотри, мы пока. Так. Вау. Надо их как-то что, изолировать, да? Вот, и сейчас у нас был 12, стало 20. Это сколько мы прибавили? 8. Так, ну что, вот давай пробовать еще. Это уже один жучок. Это уже их 6. Какой же это один? Смотри, сколько их. Да, а много-то. Один вот такой красный. Да. Смотри, мы там их оставили. Так. Так, вон того, видишь, жука зажали там, смотри. Видишь, он там в центре один. Вау! Это что? Жизнь? А, это жизнь у нас. У нас еще 2 жизни есть. Так, все, и у нас уже 31 жук. Так, ну ладно. Понравилась тебе эта игра? Да. Давай. А вот еще у нас что? Да, выходим, да. Итак, мы получаем 155 целых монет. Да. Это круто. И у нас появилось еще одно путешествие. Очень. Смотри, у нас уже 5-й раунд, и мы скорый 5-й... что у нас 5-й? Что это? Что-то он надувается. Бах! И что это получается здесь? Так, это мышка ему рост меряет, да? Так. И что, у него сегодня день рождения, что ли? Точно, день рождения у Томаса. И
как водится, его надо было макнуть лицом в пирог. Смотри, 1500 монет Нет, у не нас. пирог, который. Так, приветственный набор, ну ладно, не. Так, подожди, мы же еще этот, давай, летим. Что, нам надо набирать Надо очков. подарок, что у него сегодня Вот здесь, мне кажется, неделя. да, вот в этом, кажется, в прошлый раз мы... А, здесь больше всего нам дали подарок вот на этом сундуке, да? Так. Так, две еды. Еще. У нас есть чем будет кормить Тома. 10 монет. Так, и 20 вот этих вот супер монет, да? И что нам дает? О, тропический рай. Что, будем пробовать тропический рай? Давай. Попробуем. Красиво. Вау, интересно, что тут можно сделать? Смотри, зеленый это убрать, домик для питомцев, огненный самолет. Ну и что тут можно Ну, сделать? самолет нажми, будет красиво. Нет, вот нажимаю огненный самолет убрать. А, нет, тут не Пап, работает. ну давай дом, который нам дали. Ну где дом-то? Вот здесь смотри, травка. Это вот игровая площадка. Это тоже травка. Ладно, мы посмотрели, что нам дали. Так, ну что, давай еще будем играть, потому что он, смотри, опять ему нужно повеселиться. Давай возьмем... Так, карту он не берет. Что это такое было? Так, подожди, а что тут? Где? Подожди. А, вот развлечение. Давай подарок вот этот. И какой подарок? А, это подарок крутить опять колесо удачи. Да, смотри, у нас 1000. Давай 1000 наберем. Да. Давай. 1000, 10 всего монет. На красном фоне. Что это значит? Это просто значит 10 монет. Так, ну все. Вот, это опять, смотри. Подожди. Так, попали. Так, давай лучше в игрушки еще поиграем. Ну что такое? Почему он не работает? А, это вот качалка здесь. Подожди, а вот здесь что такое? Мы нажали на эти. На игрушки. Так, в какой-то прошлый раз мы в супершарики сейчас играли. В какой-то в прошлый раз предлагал игрушку. Может, мой Хэнд? Мой Том? А что это? А, эту игру надо скачивать, понимаешь? Давай, наверное, тогда с мышкой. Это долго скачивать. Давай с мышкой поиграем. О, это что? Это надо избегать жуков. А, понятно. Я понял. Мы поняли, да? Жуки нас едят. Смотри, а он все растет. Протиснись через щель. Это как? Ну-ка, давай. А как? А, вот так. Так. Чем меньше, тем лучше. Понятно. Так, смотри. Сколько мы тут уже? Смотри, у нас прибавляется больше и больше. Видишь? Вау! А как здесь протискиваться-то? Так, вот здесь протискиваемся. Сюда, теперь сюда собираем вот эти вот зеленые штучки. Это наши очки. Так. Так, сюда. Сюда протискиваемся. Смотри, он уменьшается. Так, смотри. Круто у нас получается. Это что, ускорение, походу, было, да? Да? Смотри, как мы здесь протискиваемся. Круто, вообще легкая игра. Но это для начала легкая, а потом будет сложнее. Тебе нравится эта игра? Так, смотри, тут уже жуки, уже больше их жуков. Сейчас вот это ускорение. Так, это ускорение туда вниз, нам не надо. А кошки едят и рыбок. Кошки едят рыбок, да. Кошки любят рыбок. Покушать и поиграть с ними. Что они еще любят? Что еще кроме рыбок любят? Мышки. Кошки. Мышки тоже любят, точно. Кошки, Ребята, а вы еще вот что? это как раз мышка. Да, ребята, а если вы знаете, что они еще любят, напишите нам в комментариях, и мы потом посмотрим, что вы нам написали, и расскажем про это. Кому? Может быть, что-то такое им нравится, то, что мы вообще не знаем. Подождите. Может же такое быть? А знаете, наверное, кто это смотрит? Моя подружка Тася. О, все. Смотри, тяжело тут стало быть. Вот, Смотри. смотрите. Так, все, 3 жизни. Смотри, ну зато 550 монет, что ли? А, 10 монет. Так это было не 550 монет, а 10 монет. Нам дали 200 сейчас монет. Так, и что, сколько мы имеем? Сейчас в сумме. Так, ну что, будем еще играть? Давай я выберу. Или заканчивать будем ролик? Нет. Ну, давай. Давай выберем еще одну. Давай вот эту вот, где Том играет.
со стрелами летает. Давай? Нет. Ну а где тут? Смотри. Тоже выйдем. Вот. То есть будем заканчивать? Да нет, выйдем. Смотри, ну тут уже все показали. Давай еще слетаем 2 раза. Да? Посмотрим, сколько нам дали монет и всех прочих. Еду для Тома. Так, нам, смотри, 10 уровень надо найти. Сделать, чтобы следующего острова. Так, 1 перец всего. Ну так нечестно. Здесь, ну все, собираем и будем заканчивать. Почему 1 перец? Ну вот такой вот жадный остров попался. Киви у нас. Берем, пробуем. Так, что такое? У него сопли. Сопли, давай его, ладно, лечить срочно. Так, нет, это, подожди, а что тут ему делать? Давайте, сопли. Вот что. Смотри. О, классно, у него Видишь, микстуру надо ему дать. Так, еще микстуру. Так, ну все, Том теперь у нас здоровый, и мы еще получили полет 1, да? Наверное, сейчас у нас мама пришла. Да, ну нам мама пришла, нам надо ее встречать, ребят, поэтому обязательно ставьте лайки, кому понравился наш ролик. Подписывайтесь на группу ВКонтакте, там у нас сейчас вы видите на экране адрес этой группы. И ставьте лайки, пишите комментарии. Пока-пока. 100 000 лайков. Пока.